описание нарушения международного права, например, в Белграде, звучит точно так же, как наше описание того, что произошло в Крыму. Поэтому хотела бы задать вам следующий вопрос. Наш диалог с обеих сторон, способствуют ли ему такие описания, которые звучат из российского телевидения и из американского телевидения? У нас есть такое выражение, что если вы в дыре, единственный способ выбраться оттуда — перестать копать эту яму. И поэтому такие шаги, односторонние шаги в отношениях с другими странами, есть ли какие-то шаги, которые могли бы быть предприняты, чтобы порвать этот порочный круг, который заключается в том, что мы описываем друг друга таким образом, что не способствуем развитию наших отношений? Мне кажется, без этого перспективы наших отношений, наверное, не очень-то и светлые. Да, конечно. Я согласен с вами в том, что нужно, безусловно, предпринять хотя бы попытку прервать этот порочный круг. Но не мы его начали чертить, этот круг-то. Мы-то, наоборот, открылись полностью в середине 90-х годов. Мы ожидали, что это будет равноправный диалог, что будут учитываться наши интересы, мы сможем дискутировать, в чем-то идти навстречу там друг другу. Но нельзя же решать вопросы все вот просто в одностороннем порядке и все. И любой ценой добиваться своих целей. Вот вы привели пример бомбардировок, скажем, на Югославии бывшей, Белграда и Крыма. Ну, спасибо вам за такой пример. Просто замечательный пример. Бомбардировки Белграда – это и есть интервенция в обход норм и правил международного права. Разве Совет Безопасности ООН принимал решение о военной интервенции в Югославии? Нет. Соединенные Штаты сделали это в одностороннем порядке. Вы сейчас мне скажете, вы сказали, в Крыму. А что в Крыму? Что вы сделали в Югославии и потом отделили от нее там часть государств, в том числе Косово, а потом от Сербии? В Косово парламент проголосовал после военных действий и интервенции, после многочисленных жертв. И все, решение принято, и все с этим согласились. В Крыму не было никакой войны, не было никаких бомбовых ударов, военных действий, жертв нет, вообще ни один человек не погиб. Единственное, что мы сделали, обеспечили право народа на волеизъявление в полном соответствии, кстати говоря, с уставом Организации Объединенных Наций. И слово в слово почти все то же самое сделали, что вы сделали по Косово, только чуть больше. В Косово парламент принял решение об отделении, а здесь люди пришли на референдум. И на референдуме сказали свое мнение. А затем парламент это решение препарировал и уже обратился, как независимое государство, обратился в Россию с целью воссоединения. Вы знаете, конечно, можно сколько угодно пикироваться, но этот порочный круг надо прервать. Ну, вот я много раз говорил об этом, хочу еще раз сказать. Значит, Югославия, потом Ирак, я же говорил, потом Ливия, Афганистан, движение НАТО. Это что? А потом каждый раз что-то забывается, выбрасывается, нас на что-то провоцируют, на какие-то действия по защите своих интересов. Он говорит, вот злобная Россия предпринимает такие-то шаги. Так вы нас не провоцируете на это. Не провоцируйте нас на активную защиту своих интересов. Давайте мы с вами будем договариваться о чем-то. Договориться же о чем невозможно, ни о чем. О чем договариваемся, не выполняется. Мне очень хотелось бы, чтобы и с новой администрацией у нас сложились другие отношения. Отношения партнерства и учета взаимных интересов.